Нещодавно до Кіровограда зі сполучених штатів Америки повернулася Тетяна Мельник. Дівчина брала участь у юніорському чемпіонаті світу з легкої атлетики, який проходив у містечку Юджин. І, хоча завоювати медалі кіровоградській спортсменці не вдалося, тим не менш вона продемонструвала хороший результат на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Тетяна Мельник стала півфіналісткою. Далі пряма мова. у меня как раз день соревнований пришел в день адаптации. И было очень тяжело в полуфинале бежать, потому что очень хотелось спать. По нашему времени я бежала в 5 утра. Очень была сонная, я себя хотела, ну, взбодоражила, как могла, но не очень, конечно, выступала, но старалась, прибежала в забеге третья, чуть-чуть не хватило, трехсотых, до финала, Конечно, ну, настраивалась на за забег и, конечно, бежалась очень хорошо. Это, конечно, замечательный результат. И э, несмотря на то, что в, как бы, в общем и целом где-то какое-то можно показаться, что место не очень высокое, но, э, во-первых, в этом виде очень высокая конкуренция. Она э, сражалась действительно с э, звездами э, легкой атлетики, с сильнейшими спортсменами мира. Вот, поэтому, с другой стороны, можно сказать, что Таня еще очень молода, и она находится до пика ее возможностей еще очень далеко.